Всех слабонервных попрошу уйти от экрана. Это наша работа, а для вас шок-контент. 223, S63, гибридный. Все процедуры делаются только ради того, чтобы убрать в этой области скрипочек. Когда резко газуем, даже не резко, просто нажимаем на газ или тормозим, у нас в этой области что-то очень сильно скрипит. Мы зашумели всю машину, кроме торпеды. И сейчас вот добрались до торпеды, чтобы исправить это. Спросите вы, соберем ли мы это? Конечно, соберем. Но только уже с более лучшей антискрипной системой и шумовиброизоляцией. Обращайтесь к нам, поможем вам в решении проблем. Такой красивый у нас мерседесик.